прекрасном городе Урал, в Первоуральске родилась. На сцену путь мой не был долгим, однажды танцем увлеклась. Без творчества я жизнь не мыслю, все это важно для меня. А иногда приходят мысли, артисткой, может, буду я? И будет город мной гордиться, его я житель как-никак. Но пока к победе близко, я сделаю свой первый шаг. Я вам секрет сейчас открою, что краше золота с серебрами. Девчонка с русскую косою, что выступает перед вами. Люблю страну свою большую, горжусь народом я великим. И родину свою такую я славлю в мире многоликом. Я очень рада видеть вас, удачи всем и в добрый час.